Вторая часть. Представляете, ребят, она вот через эту дырку пролазит. Это как возможно? А еще она пролазит через вот этот диван, и я его сейчас сложила для вас. Да. И у нее, кстати, есть такой лежачочек. Вот такой лежак. Смотрите на нее. Она такая смешная. И вот у нее есть одеяльце, с которой она спит. Но она спит со мной, а лежит она днем. И так, когда нас нет по утрам. Вот. Ну вот. Какой у вас факт рассказать, девушка? Девушка, в общем, мы, если честно, не поймем, какая это порода. Знаете почему? Потому что у нее папа мини, а мама средняя. И у нас получается средняя мини-собака. Да. В общем, если была мама большая, а папа мини, тогда бы она у нас была средняя. А так непонятно. И второй факт о этой собаке, то что она очень гостеприимна. Если к нам придет гость, и к нам завтра придет гость, она, знаете, как бросится на него? Она просто особенно хвостом будет стрелять. Она очень гостеприимна. Потому что когда к нам приходил гость, в первый раз, когда она появилась, она просто была такая счастлива. Она просто он стреляла, и нам говорят: ой, какая у вас гостеприимная собака. Да. Еще она любит очень ласку, она добренькая. Может она и кусается, конечно, но у нее просто зубки чешутся. Она прикусывает так. Не больно, конечно, но где-то здесь у меня была болячка. Это сделала она. Да. И она не злая. Это четвертый факт. Как еще сказать? Как это называется? Добрый, короче. Добрый человек. Не знаю, как сформулировать. Вот, я не знаю, как. Ну вот. Такие получились 2 видео. 2 части. Кому понравилось,